Я никак не могу справиться с этим. Я сделал все, что мог, чтобы найти ее. Ничего не получается. Куда поедете? В Сен-Мало. Родительский дом стоит пустой. Я в автошколе, кажется, идет мой инструктор. Симпатичный мужик. Вам никто не говорил, что надо ехать по правой стороне? Я веду себя как последний дурак. До сих пор жду ее. Я хочу вам кое-что показать. Позволите? Алло? Я люблю жену, я женат. Ничего у нас не выйдет. Все знают, что ваша жена умерла. Настоящее меняет прошлое. Бенуа Мажемель, Одри Тату и Изабель Карре в фильме «Встречный ветер». Сегодня вечером. День кино на ОТС.